И сегодня я вам покажу, как сделать правильно костер. Берем любую бумажку. В моем случае это пакет от сахара. Все. Дальше. Берем дерево и обкладываем его. Ну, или сухие листья. Когда мы все достаточно хорошо обложили, ну, не все еще, докладываем последние куски. Ну и можно сказать, готово. Так. Есть еще, конечно, кора дерева. Это сюда. Еще. Все, сделаем такой домик. Ну и остается ждать вечера. Вечером тоже будет видео. Мы будем вместе разжигать этот костер. Сейчас листья сухие сверху накидаю. У меня тут очень много просто сухих листьев. Ну все. Ждем вечера. С вами был 1-1 Русский. Желаю всем удачи и всем пока.